Доброго времени суток, друзья! Случилась катастрофа у меня. Начал собирать токарный станок и выяснилось, что вот здесь не хватает шариков. Это просто катастрофа для меня. Везде они практически есть. Даже вот сюда большой шарик приспособил. Но вот здесь их не хватает. В общем, нужно выточить шары. Решил я заморочиться на самостоятельное изготовление. Хотя, по большому счету, можно легко поехать их и купить на барахолочке. Видимо, можно там даже родные купить шары от этого станка, которые были когда-то скручены с него. Так, лезем в кладовку, смотрим, что здесь есть. Здесь есть и эбонит, и бронзяка. Бронзяка вот такого плана. Даже не знаю, что делать. В общем-то, верхний ряд на станке можно сделать и из бронзы. Буду делать, наверное, одним из самых древних методом копирования. Этот метод расписан во всех учебниках по токарному делу. Один из самых древних способов. В чем же заключается суть метода? Точу оправку, на которую я хочу накрутить шарик. Сделать это хочу по возможности точно, потому что от этого кое-что да зависит. Круглый будет шарик или овальный. Так что нарезаю резьбу. Так, есть. Накручиваем шарик. Смотрим, что получается. Ну вот так практически нет биения. Вставляем в патрон. Вот так. Делаем базу, чтобы закрепить заготовку. Переворачиваем и зажимаем уже намертво нашу заготовку. Торцую и нарезаю резьбу. Теперь делаем диаметр идентичный вот этому, чтобы можно было выставить резец. Диаметры абсолютно одинаковые. Можно вставлять приспособу. Так. И выставлять резцы. Изготовил два вот таких красавца. Один будет копиром. Его я не затачивал как резец. Ну а это полноценный отрезной резец. Им и будем обрабатывать. Резец и копир имеют абсолютно одинаковую форму. Кончик закругленный. Так, ну а вот теперь мы настраиваем резцы. Здесь нужно поставить на самую высоту, на самый верх. Ну а здесь приблизить к заготовке. Так как у нас диаметры одинаковые, все будет одинаково выставлено. Также очень важно подобрать подкладки, чтобы высота кромки режущей была одинаковая. Стартуем! Здесь можно отпилить. Если треснет, появляются глубокие трещины на эбоните. И потом их очень трудно сошлифовать. Вот такая заготовочка, ребят. Заготовочка шарика. Ну, вообще класс. Можно накрутить на оправку и обработать еще лучше. Ребят, такие движения на станке делать очень опасно с наждачной бумагой. И вообще на токарном станке очень опасно работать. Такой вот интересный метод. Я, друзья, если честно, от такой работы просто неимовернейшее эстетическое удовольствие получаю. Вот еще один шарик.
Лопухнулся я с этим, сделал больше резьбу. Ну ничего, пойдет на шабер. Здесь для станка резьба нужна поменьше. Ах, огонь, просто огонь. Какая красота. Ну что ж, настало время попортить немножко бронзяки. Вот такой рез замечательный. Пошла обработка золотых пород металлов. Убрал станочек, чтобы собрать бронзовую стружку. Стружка потом пойдет на металлолом, ребят. Никакими переплавками я вас не порадую. Для того металлолом и существует, чтобы давать металлу вторую жизнь. Короче, стартуем, поехали! Попробуем, как оно пойдет по бронзяке. Надеюсь, удачно. Как видим, из металла тоже получается очень даже симпатичный шарик. Дальнейшее качество шаров всецело зависит от ручной обработки механической. Зажимаем оправку в патрон, накручиваем шарик. Желательно, чтобы не было биения. Ну, отлично, биения нет абсолютно никакого. Так, кстати, показываю для хейтеров. Для хейтеров рукава. Это спецодежда, ничего тут не торчит. Чтоб знали, а то слепые какие-то, просто жесть, пишут всякие гадости про то, чего нет. Ну ладно, продолжаем, ребят. Вот так мы защищаем станину и приступаем к полировке. Избавляемся от крупных рисок. Наждачка 150. Не вздумайте повторять, друзья, это очень опасно. Это только для совсем отчаянных токарей. Обрабатываю следующую тем же зерном. Обратите внимание, как идет бронзовая пыль. То есть это не абразив, это именно стружка бронзовая так идет. Видите, как он закручивается, завихряется. Если с определенным усилием давить, ну это бронза еще такая мягкая. Еще бывает алюминий так обрабатывается. То обрабатывается очень быстро. Прям спиливает со страшной силой. И это еще не все, друзья. Еще осталась полировка. Ребят, ну вот они какие шары получились. Это все самодельные шары. Это из бронзы, это из эбонита.
такой вот интересный способ методом копирования. Таким способом можно, в принципе, все, что хочешь копировать, не только шары, разные кривоугольные поверхности. Главное поставить копир. Есть еще другие варианты копирования. Ну, я воспользовался именно таким для шаров. Да. Нормалек. Все, друзья, на этом все. Кому было интересно, подписывайтесь на канал, поддержите лайками. Всех благодарю за внимание и всем пока.